Задние подшипники достаточно легко проверять. Покрутить колесо, оно раскручивается достаточно легко, и если тут что-то неисправно, гул вы услышите. А вот как спереди проверить? Переднее колесо также весело, вам раскрутить не удастся. Но есть один метод, о котором я лично к своему стыду узнал совсем недавно, но он работает. Положить руку на пружину, если это подвесом Макферсон, и, вращая колесо, прислушиваться к своим ощущениям. Если шарики уже квадратные, начало разрушения, на пружине будет вибрация. К сожалению, это невозможно визуализировать, прошу поверить мне на слово, но когда попробуете сами, то почувствуете.